Niye kazandın böyle bir yaptı? Barmog'im 4-5-inchi mannaqa qo'rg'a oralig'iga diafragmani holatiga bog'liq bo'lib yu yuqoriga ko'tarish yoki yuqoriga ko'tarish mannaqa qo'yilib qo'yilib paypaslab kelamizda paypaslaymiz sezilmayapti bitta sezilayotgani yo'q. Sezilgan joyiga yana mannaqasi qilib qolmasdan turib o'sha to'rtta barmoqni qovurg'alarga parallel ravishda qo'yib uni xususiyatlarini aniqlaymiz. Birinchidan bu lokalizatsiya, значит, liniya mezoklavikularida 1.5 cm. Uni maydoni, mana bu ikkita barmoq tegdi. Normada 2 cm. Qo'lga shu urayotgani sezilyapti. Shunaqa qolasin. Shunday nisbatda. Keyingisi nima? 5 cm. Kuchi balandligidan kelib chiqadi 5 cm. Значит, bitta sog'lom odamda o'rtacha balandligi, o'rtacha kuchi 5 cm o'rtacha. Patologiyada past bo'ladi yoki baland bo'ladi. Bu nimaga bog'liq? Chap qorinchani gipertrofiyasiga. Так, endi cho'qqida biz manda qo'lni qo'yib aniqlaymiz. O'sha qirlash sindromi. Vaqt bildirmaydi. Это что мы попируем рукой? Вот так вот ладонь ставим прямо на верхушку. На мана она клинит, что клюшка. Ushak xirillashi. Bu sistola vaqtida bo'ladi. O'sha xirillashga o'xshagan narsa nima ekan? Qo'lni tegdi. Bo'lmachadan qorinchaga qon o'tayotganda qarshi bo'lmachaga qorinchaga o'tsa, nitral stenozida biz cho'qqida o'sha qaysi shovqinni qo'ldirsangiz, o'sha xirillashi. Shovqin-ku bu. O'sha torayib qolganda bo'lmachadan qorinchaga diastola qo'yilsa, o'shani biz diastolik shovqinni qo'l bilan tuzaymiz. Mana shunda qo'yganda kasta. Mana shunda cho'qqiga qo'yganda xuddi mana shu kastingizni bir narsa qitig'lavotganga o'xshagan bo'ladi. O'sha kim uyda o'sha yil bo'lsa xirilganda qo'lni qo'ysangiz, xuddi shunaqa ощущение bo'ladi. Значит, это мы с вами пальпируем для столичных шов. Ну, просто его назвали, вот когда автор писал книгу, наверное, кое-что рядом лежало. Поставил руку и думаю, такое же ощущение больного было. Сравним, чтобы было вам понятно, да? Значит, это мы пальпируем для столичных шов. Значит, чем больше отверстие сужено, тем труднее кровь поступает из левого предсердия в левый желудочек. Тем четко будет стремить мандата. Значит, не у всех больных будет кошачий мурмыканье с нейтральным стенозом. Если это брат, ставки на пищу и вторая ямбуса, у нас все шоу сунда, захар, ты не заскупляешься. Канча кук вторая ямбуса, шунчи ярше, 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 это верхушка. Основание. Пинчи кукурга оралага. İkinci soru oralığı, значит, 10 tomanda dedi nima? Aorta. Aorta. Tomanda okya arteriyası. Значит, aortanın üstüge ikinci soru oralığı manda koyuyende, bizde en uşu kırılır. Uzaşın son olarak. O kaysı şokundu? Kaysı kasarıkta kondunuz dizanı? Aorta. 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 Aortaga qiynalib qolmoqdadi. Teshikdor-ku, boshqa zagifreniya bo'ladi, o'shani siz sezasiz. Bu ham qanchalik torayganiga bog'liq. Aorta og'zidan katta ko'p torayganda shishiladi. Siz distalichiskiy shov pulpirov.
Точно так же во втором межреберье слева при стенозе узкой легочной артерии тоже будет систолический шов. Значит, атласты систолик шовы, чок куда? Систолик шовы. Хамасиан ушу алты карай генде. Он приняли путь генду, шовы полюбят сезону. Это понятно? То есть сегодняшнюю тему переходим. Сегодня у нас такая тема? Перкуция. Значит, граница относительная, абсолютно сердечной тупости, ширина сосудистого пучка, поперечник сердца и конфигурация сердца. Mm-hmm. Далее будем смотреть. И бронхи, когда у кого нахалики? Бронхи, нормально, он там он. Çünkü kançalı keng yok. Kengligini anıqlar. Kengligini anıqlar. Balki bu tomonga o'tib qolgan bo'lishi mumkin. Yo'q, Iskandar nima uchun ekan? Xalada yuraman. Anomaliya. Onda undan teskari qarshi turib ketsam, anomaliyani palpatsiyada aniqlab olar, qo'rqadi. Ну, самое главное. Kengligini aniqlab bo'ladi. Yani diafragma. Diafragma yuqori joylashgan Altıncı kovurga. Yani altıncı kovurgadan bitta kovurgaga tepe chiqadi. Mana bu beshinchi kovurga. Kovurganı üstüden perkussiya qilinmaydi. Shuning uchun yana nimaga chiqamiz? Oraliqqa chiqadi. Oraliq. Mana bu oraliq nechinchi bo'ladi? 4. 4 bo'ladi. Ya'ni o'ng tomondan chatqoqchi qoladi. 4-chi kovurga paralel. Не, зачем лишние фразы запоминать, я им оставляю. Конкретно Кирина, если поверить, значит, битта хорга и хорги чкама. Хорга на стезе пусть кабомиды, что еще она на стезе чкама. Вот он ничего хорга орала. Слушайте, я параллельно уште, кристины терпорили. Она что уште? Бога тебя горда, да? Бога. Буглашкин, буглашкин. Давайте притупление тупой запомним. Буграх, буг и стачек параллель. Давайте на русском два слова выучить. Притупление тупой. Вот от ясного легочного звука до притупления. Мелкими шагами. Что значит мелкими шагами? Майдель кадамлар, бра. Майдель кадамлар. Грей таманье. Анкопки тоже. А было холодно. Когда синие фломастеры оберем, блеки берем, так где? Разумеется. Значит, анк будем делать, берем полярность. Анк всегда разумеется. Так, видите, потому что здесь очень толстый у нас это. Норма, да? Как ты делаешь, Линия манилярия. Все пульсы, оно последнее. Теперь все по
qo'rqoqlarga aralashdi. Buning aksiyasi anteriordan, o'sha nuqtaga qarab yo'lga qo'yiladi. Aniq o'sha nuqtadan to'g'rilashgan. Normalda hatlayotgan bizim nide kalkularda bir santimetr bir yarim santimetr ichkarida operator bilan gaplashamiz. Biz sizni qatdan boshlaymiz. Sizlar bilan ko'rishib ko'rsangiz. Bitta qoida buziladi. Turkustiyani qoidasi buzilar ekan. Qanaqa ayta Iskandar? Qaysi qoidasi buziladi desa? Yo'q. Yo'q, ana polni qo'yiladi. To'g'ri. Bizlar shu paytgacha turkusti qilganda faqat oraliqda edi. Bitta qoida buziladi. Qovurg'ali ustida turkusti qilinadi. Mayda qadamda aniqdan bo'g'ilishgancha. Normalda 3-chi qo'yiladi. Aniq bo'lgan joyga belgi qo'yamiz. Так. Вот теперь смотрите. Нормы это третье ребро. Ключица первая, второе, это третье. Так, ты здесь фломастер. Сейчас вот нарисую. Значит, вот это у нас получилось что? Границы сердца относительной сердечной ступочки. Так. То есть сердце прикрытое легким. Да? Окей, блин. Не спи чигаралар. Значит, он чигарасы нормально берется. Часто я, юкарыня. Значит, кайсыр патология, да, бу опкеге баулы больше могу. Диафрагманы, юкары, бастырышке баулы больше могу. Йоки грейны узы да. Гипертрофия болса узмерады. Тенгейши мухун. Йоки, торайка. Это, значит, тема потом разберем, да? Сейчас только циркусти норму. Значит, граница, теперь мы находим абсолютно сердечную тупость, ширина сосудистой пучка. Давайте, бренчидар, уже вот не спичи горела, томарлет там кейнбеги, в юрей поперечник. Так, стоит. Поперечник. Кундалайма? Кундалайма. Так, поперечник, значит, как мы определяем? Кундалайма. Онг не спи, бух, чигарада. Линия медиана антериорда, чем ульче надо. Так. Ну-ка сюда ближе подойдите, чтобы я не надевала. Моя мама. Есть чеки? 4 сантиметра. Норма. Уч 4 сантиметра, да, норма. Попадает норма. Так. Кингисы. Линия медиана антериорда. Частный спичек. Так, 100 сантиметр. Норма. Так, 100 кузбушки. Норма, я. Турба кушки. Умбар, норма. Норма. Умбар, да, умничка, чай. Умбар, умничка. Понятно? Вот так не измеряется. А линия медиана антерига Аллахада Орден Ончигера, Аллахада Ча, Кимбрге Пушида. Эндвиям Умбар, умнич, норма, вот это. Значит, качество касается следующего чигера на кинге. Кинге, еще это. Чигера на наоборот, который цедлен. Ну, например, опки касались, когда уже эмфизема, да, мама была, опки. Кинге, я, да. Кинге, я, да. Хомледорник, астсуит, вот это, метеорит, вот это. Куда, я, да, да, да. Я так попробую, да, так устрада, уже на моей грейте касались, да. Метрал, хазар, бзэй, тик, метрал, тихики, дорайца, овзы. Затем мы шухарлаши болады. Значит, мы шухарлаши болады. Чап боймачадан, чап коранчиге кон кинали болады. Чап коранчиде кон кем болган учен, он сокращается как бы холостую, пустую. Поэтому левый у нас немножечко будет что? Атрофироваться. А чап боймача кенге эдаку, бу юкарыге чыкады. Ва он коранча гипертрофизм учреди.
Aorta unuq sorlarda bizda juda ham chap qorincha kengayib ketadi. O'sha chapga pastga tizishi mumkin-da, 6-chi qovurg'i oralig'ida liniya mediklavikularisi ikkitasi tashqari. Yoki 7-chi qovurg'i oralig'ida artilaris anteriorgacha kengayib ketishi mumkin chap qorincha. Gipertrofiya. Uchta vaqali klapanlar yetishmovchilik ochiligida yoki uchta vaqali klapanni og'zi toraganda bizda ko'proq 10 tomonga chegaralar. Endi tomirlar tushamini kengligi. Ikkinchi qovurg'i oraliqda, mana bu birinchi qovurg'i oraliq, bu ikkinchi qovurg'i oraliq. Liniya, mediklavikularis, qovurg'i tushdi yoki parallel ravishda, aniq o'tkir ravishda, bo'g'ilishgancha. Xuddi shunaqa qiyadanam. Mayda qadamda. Bu qalashga kimdir ko'chib. Normada tomirlar qismining kengligi 5-6 cm. Tushdan 2 tomoni. Qo'l qo'yaman. 6. Normada 5-6 cm. Tomirlar qismining kengligi torayib ketishi o'sha kapillar ishchi sertda bo'lsa, yoki intizorlar to'plangan bo'lsa, torayadi. Agarda anevrizma aorta yoki tromboz formalari bo'lsa, kengayadi. Так. Теперь мы определим с вами границы абсолютности. Что у вас есть граница абсолютно сердечной тупости? Значит, он чигара канаханах на ногте. Вот слава богу. Мутлах его. Chunki liniya mamillar bo'lsa, necha bo'g'oqlikdan ichkariga tomon perkutsiya qilinadi. Topilgan necha bo'g'oqdan ichkariga perkutsiya qilinadi. Mana o'pkamizda perkutsiya qilinadi. O'rta kuchda, nisbiy chegarada, past kuchda, mutlaq juda past kuchda. Mana shu topilgan nisbiyga barmoq qo'yilib, yurak tomonga 4-chi qovurg'i oralig'ida perkutsiya qilib boriladi. Bo'g'oqroq tovushda mutlaq Бога. Ближе подойдите, чтобы вышло. Ну, слава Богу. Спасибо. Значит, анорог буганджаги белги коянцы. Бухрак или мутло бухта анорог, кушанчу, тарапки белги коялады. Так, норма до кота екен. Парастерналис. Туштия. Егенин чап қырасы. Чап қырасы. Туштия, да? Она қырасы. Чап. Совпадает с нормой. Так, левая граница как определяем? Чап. Чап не сыгу. Сашпары, да? Чап. Ichkariga qarab. Tashqariga qarab. Bu yerda ichkariga. Chap. Значит, норма должна катта. Chap nisbi. Chap mutlaq. Ikkalasi. 1,5 см farqi. Это ширина 2 см. Очень тяжело уловить разницу между притуплением тупым. Поэтому что мы делаем? Бирай эткерлерде boshdan qilib kelinadi. Unda nisbiyni qanday qilib kelsa, shuni boshlab kelinadi. Aniq bo'lib ketaversa, bo'g'oqroq. Kim qo'lni olmasdan mutlaq bo'g'oqqa boramiz. Uchta tovushni aniqlash osonroq. Bo'g'oqroqdan bo'g'oqqacha o'tgandan. Buni eshitinglar. Сила перкуссии средняя. Aniq bo'lib ketaversa. Bo'g'ilashda mana mana men bilan qoshib ko'ringlar. Endi mana shu bo'g'ilashgandan to mutlaq bo'g'iq bo'lgancha yurak tomonga mayda qadamda turkizsa qaraymiz. Bo'g'ilashdi. Bo'g'iq mana bu anoroq bo'lgan joyga Белки появились, да? Так, значит, это у нас норма. 1,5 к внутри от линии левой границы относительно сердечной тупости. Совпадает норма? Mm-hmm. Совпадает. Так,
Теперь верхняя граница. Битта он сон, битта коврга бар. Төртінші коврга бар. Нитпи үч болса, бұл төрт. Үшінші қоғырға болса, төртінші қоғырға аралығы. Соединяем эти треугольнички. Получается, три точки соединяем. У нас получится граница абсолютно сердечной тупости. Вот так это рисуем, чтобы запомнили. Это у нас то, сердце не прикрытое легкими. Топ-мобильный. Это мы говорили, работа гипертрофированного правого желудочка. Сразу осмотр холостенда. Юрей Турск сына курсеет уже на Махайлке лады. Гипертрофия. Потому что он коронче как раз откеблен хоплемеге. Гипертрофия учреген неке он кучли ишлиги. Уже она без ищины курамыза Юрей Турск сыге овшат. Понятно, да? Вот маленький треугольничек запомнили. Так, теперь мы с вами должны определить талия сердца или конфигурация. Это кто-то его зальгер. И теле томанна, коргала, оралакте, циркуция, кельнаде, кем приктерладе. Это очень сложно. На практике мы практически не пользуемся. Нам, кто в Шергенде, у нас уравнимся. Кто-то следует Йозерныген, лекция Лема, Йозер Трудом, европейский поток. А сейчас уже посмотрите, потом напишите, кто-то был наш заёк. Значит, за Юрейны Талиасын Анахляшучен, что нухта вышел из кири. Брынчи нухтамы, томарна цитамы, чап чегарасы, мы набор. Иткинчи нухтамы, Юрейны чап не спи чегарасы. Енді учинчи нухтаны анахлиймызы. Чап елке бұғымыдан, үшінші қоғырға тұшсекке біріскен жайыге түркөзді қыбарамызды. Анық тұштан тұқылға қачын. Здесь можно шаги побольше делать, потому что ясно легочный звук. Нам тоже қадамдан майда кірісті. Енді маңды ұштаны біріктірамыз. Влажность посадки кем добавить? Так, вот смотри-ка, что у нас получилось. В норме у нас получился тупой угол, открытый снаружи. Да? Вот масштабчей, сейчас каштарь, очень знаю. Это норма. Запомнили. Чтобы определить талию сердца, нам нужны три точки. Левая граница ширины тупичка. Левая граница относительно сердечной тупости. Третья находится. Елке, да? От левого плечевого сустава к месту прикрепления третьего ребра грудины до появления притупления. Соединяем три точки, получился тупой угол, открытый кнаружи. При митральных пороках. Уже митрал клапан дичьего очередя. Это чап пульма чабрин, чап паранчи гипертрофия очередя. Гипертрофия очередя неки мамбу учинчинух там с мамбе ада болят, бу югара болят, бу бе ада болят. Брикперке, другой сезон болят. Значит, сердце нейтральной конфигурации. Талия сердца сглажена. Да, фикс-ленге. Нейтраль конфигурации. Алта ұқсарлады. Мам кечен түшіп кетады көп, заедуе, да? Көзден кешергенде юрей чоқысыны паске, чапке, сілдеге, майданы кейін, положительный, приподнимающийся, куполообразный, да? Вы смотрите, сколько мы видим данных. Значит, вот вот здесь где-то он будет. Когда мы эти три точки соединяем, у нас получится вид сапога или сидячие утки.
ikkita o'xshagan yoki o'tirgan o'rdak. Верхта аортальная конфигурация. Талия вот здесь как будто подчёркнута. Да, мы говорили. Мы делаем как пышное платье, да, вот такое вот скажем. Из сапога или сидячие руки. Аортальная конфигурация. Уже аутпультация КМСТ, нашу сурапсурштеры, козенгичеры, пальпации, перкуссеры, да, уже кайстер нухсан торсты скрытита, да? Масалан, артал нухсан лады. Вот это нема болады. Сыр на ранге, ранг фар. Это же бледные пороки. Симптом юсы, пляска каратит, симптом квинки. Верхушечный толчок смещенный вниз влево, разлитой, приподнимающийся. Шунчарик чапкоронч гипертрофии кучерагенда, он скарши тирну кутарацы, приподнимает он прям, как купол, куполообразный. При пальпации, если это стеноз, будет кошачье мурлыканье здесь. Если недостаточно, не будет. Пока стеноз, да? Мушахарляш симптомы, да? Уже перкуссия, да? Чапки гера, сальдиген, неспеха, мутлак, чапки, паския. И конфигурация сам аортал. Остается что поставить диагноз? Аускультация. Стоны и шумы. При митральном стенозе гипертрофируется левое предсердие, правый желудочек. Баймайт кенде, чак паранчи, кем кванчиш кенчу, атрофия гучрии. Шунчу мабыя, уж все часы станут как больше мука. Тора, митрал конфигурация. Это эмбергель аркопку, спасут митрали. Набухание шейных вен, сердечный, толчок, да? Пульсация и в гастральной области. Костоканальная ситуация, дымлянский чекам, уже кончение на шкоет на рабуляде, форен котелешки, дюрезка на этические, шла больше дети, огор лицензии, да, джигар котелешка. Значит, мы должны с вами что научиться? Клинически мыслить. Все свои знания вместе собирать. Аллах, подожди, да, смотри, так, перкуссия фотографировали глазами, да. Не на телефон. Вот этот рисунок. Вот этот будете знать, сердечный толчок курса есть в Бунемейке. Он парочек гипертрофии учреждает. Ушан еще на курьер. Юрейперский. Чопка и звучат парочек. Гипертрофии учреждает. Ушан, да, балам, кучли, резистентрики. Балам, булада. Так. Ну, если комбинированные пороки сердца, сочетанные пороки сердца, например, хам литрал клапан лепшему очереге, хам стеноз больше мукот, стеноз буганда уч, тавакали клапан лепшему очереге кошеляда. Вон паранча шунчарик кенге еп китарик, уч тавакали клапан лепшему очереге. Бетте уже нечто болады, уч топорок. Да? Бетте жюрея чекерасы, хам яка кенге еп китарик. Веке хамма аортал порокля нейтрализация учреге. Чап паранча мамки котталаш кенге кеткенлайки, ики табакали клапана не болады? Етмей болады. Значит, мы гену макушларке? Митрал паранча. То есть происходит митрализация артальных пороков. Митральным присоединяется артальный, потом присоединяется прикуспидальный, и получается больной поступает с пятью пороками. Когда можно будет бить-то порок по генде, уж ревматизм лям, брлям черемокардита, вахтада, диагноз коев доолеса, шунчалик, аппаратлары кепчикнули. Так. Если все понятно, то, пожалуйста, давайте перкутируем. Алты бисы. Стык юкары кутарылясы. Бешенчи хорға. Бетке койып. Несбейні анықлап. Көлі оптышымасы. Мамыны белгіні койып. Шушлені қырасы. Мумбілян топып. Мені бір ярым ташқары бисы. Яна койып. Доан митрас. Мамыз кече. Кем бұны оптышап, мені қырраге торы келді. Деп, анықты бірас. Значит, бірінші қадам бе адам ұшы. Толық көрсетер кәрі. Да, шап мұтла болып жегеріміз өреміз. Значит, аксиларис антериорда көрінген болса ұшы 5-ші қолырға оралықты ұшықтан бошылып келер. Көрінмасты пальпатсы анықлы аксиларис антериорда алды несби топы. Мамызды, енді манилярістан көрсетіп, мұны ішкәріге болды норма. Шыннан көлі алмақтан давам еттіріп, мұтла болып бүгінші тапырасылы. Понятно? А, теперь вы смотрите. Значит, если с патологией, как ты кормится чокко тупоксы, уж с кем вошли, циркульсеры, кисантинез ташкарги. Мы оставляем, если чоковорого оралокса линия аксиляет антериор, зачем сыжит кисмоку, он дается линия аксиляет антериор, да? Да.
Енді байдалы мамық кейін бұтты неге яқынды? 1 сантиметр. Лучше дальше начинай. Анықтан бұл құрақ, кейін мұтлақ болып бұдайды. Патология қатты көрінсі, ұшты бір сіздер көрсі шығарады. Норма, запомнили, 4 мезибери, 5 мезибери. Biz bildiyim şimdi boştan boşup gelemiz ha? Bana bu çat taraftan da muhçuma. Eğer soğal tuttu, mutlu. Bence navi kep topşur geliyle de, bu iki sıradır nesini bakarsın. Sen nesbiyle ben maçtan devam ettirasın, bir adına, bu dönem pat geçer. Sıradır. Потом ширину нашей ступочка находим, замеряем вот эти расстояния, алафада, поперечные, соединяем и говорим, тупой угол открытый к наружу. Как-то не спать.